Всем привет, ребята! Сегодня мы будем открывать вот такой вот большой новый робот-пылесос от Xiaomi. Для начала мы возьмем ножницы и вот тут вот берем скотч ножницами вот так. Потом мы вот так вот берем и открываем коробку. Теперь нам надо эту коробку положить обратно. И очень красиво открывается она. Вот так вот открывается. И вот он, этот робот-пылесос. Вот такой вот пылесос. Давайте для начала его достанем. Так. Сейчас я его уберу в сторонку, коробку уберу и покажу вам. Вот он. Давайте снимать чехол с него. Снимается он, наверное, внизу. А нет. Вот. Эти чуть не вытаскивается. Вот он. Колесики амортизирует. У него еще колесики вот так вот умеет делать, ароматизирует. И вот щеточки, которые вычищают весь мусор с пола. А вот эти вот, это очень похоже на магниты, но это спады для зарядки. Это щеточки, заметающие мусор в эту главную щетку. А эту робот этим рулит. Сейчас я вам покажу комплектацию этого робота-пылесоса. Это, как мы видим, это щетка. Вот такая вот щетка для влажного помытия. Я так думаю, что сюда вот в эти дырочки входит вода. И эта бумажка, полотенце становится мокрым. Ой, у нас тут щеточка выпала из нее. Я думаю, это чтобы ее прочищать. Давайте ее уберем в сторонку. Смотрите, у нас еще здесь есть вот такая вот станция. Вот тут крышечка снимается, я не знаю. Сюда кабель, наверное, включается и вот так вот обматывается, и к розетке идет уже. Это, наверное, датчики, которые говорят роботу-пылесосу, куда надо ехать, чтобы вернуться обратно на базу. Давайте ее тоже в сторонку уберем. У нее вот такие вот еще штучки есть. И самое главное, вот такой вот зарядник для вот этой станции. Давайте сейчас подключим и посмотрим, как она будет работать. Так, а сейчас я вам покажу, как подключить этот робот-пылесос к зарядке. Сначала мы берем станцию, открываем вот эту вот крышечку. Вот крышечку вставляем вот сюда вот в такой вот штекер. Вот сюда выводим провод. Если надо, его можно уменьшить. Вот так вот. И вот эту вот розетку надо вставить в какую-то розетку. Все, я вставила уже. И давайте подключать свой робота-пылесоса. Чтобы подключить робота-пылесоса, надо его сюда поставить. Посмотреть, где его клеммы. Вот его клемма. Так вот сделать. И завести его на свои клеммы. Вот так. Как-то так. Вот он у нас включился и заработал. Сейчас он будет, наверное, заряжаться. Так, на этом мы, наверное, закончим. Вот так вот он будет у вас заряжаться. Так вот он будет у вас заряжаться. Так что, всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и пишите комментарии.